И кашки всем с вами Алла. И сегодня я буду рассматривать обзор моего Я смотрел. Ты вот, давайте поставим утро. Вот. Это можно назвать на самом Давайте возьмем все, что нужно. сразу этот мусс я уже смотрела. Я не знаю, это по-моему просто для кассы. Я сейчас знаю. Это просто играл. играла. знаю, что некоторые очень очень важно. Это типа машинки опечатанные. Это я помню, что нужно делать. Ну, то любой догадается, да, что нужна бумага. Ну, Но... Не. Вроде все правильно делаем Окей Это опять Это просто то же самое Ничего. Просто я с другого дерева Это Это станет для брони Это любой же поймет Давайте, типа, вот мы пришли, типа, знаете. С охоты. Давайте Мы, мы устали. Сюда положим. Сюда мы вот такой устали, пришли, повесили броню. Все. Сюда мы можем положить сразу. Говорит, Любой бу бук, например, вот такой, такой, такой бук, давайте возьмем такой, такой, вот таких вот много, любые. Ну Это то же самое, просто из другой, из другой древесины. И ложим, можно открыть и начинать ложить. Видите, как все это эпично. Ломаем все. Выпадают книжки. Нет, нашествие книг. Спасите. Следующее. Сейчас. Это все то же самое, просто с другой древесины. Это я тоже знаю, что это. Просто нажимаем shift и ложим сюда вещь, но она что-то не ложится. Я просто смотрел видео короче брал так что нажал и положил это у нас для любой вещи стоит давайте даже можем положить сюда нет ну, это для а это для этих зелий. все мы положили вот. все так, это у нас стенд для, сейчас посмотрим для чего. По-моему, мы... для оружия. Да, это стенд для оружия. Сюда мы можем положить очень много оружия. Все. Видео так, знаете, пришли. там уже срочно на охоту, здесь наш стенд. На брони нажали, знаете. О, получили месяц свой. Я, наверное, в следующем библиок просто буду. Тоже снимать всякие. Сним. Видите, мы сейчас ещё... это стоит для того, чтобы ложить любую вещь. Может, знаете, сюда положить. Вся оружие. Можно положить. Алмазный. Можно положить все, что угодно. Даже ведро славы. Так, хоп, положили. Тоже я вот такой вот Так. Это вот такие вот сундучки. Они вот разного. Видите, нажимаем shift хоп открыли. Положили сюда чего-нибудь. Что, что, если что угодно, ну только одну вещь даже. А, пожар всем. Всем занять свои места. Вот мы такие модные с моноклем. Разумею не обращать внимание, что у меня скины. Из-за того, что на серверах это реально действует. из-за того, что у меня такой скин дают алмазы и все такое. Это у нас, короче, такие полки. на shift мы можем их открыть так. Мы, мы сюда можем положить что-нибудь. А же показывает, что тут. Видите? Даже имя показывает. Как называется? Меч так положим. Оп. Алмазный меч. Хоп. Закрыли. И тут написано. Алмазный меч. Это очень уже эпично. Так просто видите, мы пытаемся, но мы не можем открыть. Упс. Теперь сейчас нужен блок. Вот это. Это значит не добавлено, я не знаю, что с ним делать. Это понятно. Обычные очки, разбитые очки. Можем их менять. Два крутые и молодные Упс. упал ну, это типа, знаете, украшения этого, знаете, тех, кто типа плохое зрение там читают через это все. Это я не знаю, что. А это что? А что есть? Вот что это? Я не знаю, что это за фигня. Да? Ну, думаю, что все равно уже. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи. Пока.